Сын прежде отца, так называли эту траву в былые времена. Именно ее изображали на эмблемах древних аптек. Здесь все про травы, а я расскажу про мать и мачеху. Ее антибактериальное, мягчительное и отхаркивающее свойство помогает при мучительном кашле, хрипоте, коклюше, бронхите, пневмонии, астме, бронхоэктазах и абсцессах легких. Ее ранозаживляющее свойство используют при трофических язвах, гнойных ранах, рожистых воспалениях, золотухе и дерматомикозах. В народе ее применяют для снятия опухлостей на теле, вскрытия гнойных нарывов и при отеках ног. Она защищает слизистую желудка и кишечника, поэтому помогает при эзофагите, гастрите, язве и колите. Однако она содержит пиролизидиновые алкалоиды, которые могут навредить печени. В тележке дал аж 10 рецептов и противопоказания.